Здравствуйте, дорогие друзья! Сейчас мы будем делать костер без модов. Пишем команду легкую. Give свой ник, командный блок, command блок и количество, какое надо. На шифте приседаем, вставляем кнопку, вставляем команду, которая будет в описании. Нажимаем готово, приседаем на шифте, нажимаем на кнопку. Нажимаем на кнопку. Отходим. И вот он, костер. Спасибо, дорогие друзья. Ставим лайки.